Не дожидаясь холодов, отопительный сезон в этом году в Татарстане начался раньше запланированного. Напомним, в минувшую субботу президент Республики Рустам Мениханов призвал жилищников не ждать по традиции круглой даты и начинать подачу тепла сначала в детские сады, школы и больницы, а затем уже и в дома. О том, когда тепло должно появиться у всех татарстанцев, говорили сегодня на брифинге в кабинете министров. С подробностями Инна Данилова. Подготовка к отопительному сезону завершена 15 сентября, и тепло уже начали подавать в больницы, школы и детские сады. По информации Министерства строительства, батареи потеплели в 46 учреждениях образования и в 54% здравоохранения. Объекты культуры немного отстают. Лишь в третьей из них пока есть тепло. Постепенно начинается отопительный сезон и в жилых домах. Во всяком случае, по заверениям Министерства строительства, в ближайшие три дня до 20 сентября батареи должны стать горячими во всех домах татарстанцев. Причем жители республики еще раз призвали вовремя платить за коммунальные услуги. Пока же общий долг татарстанцев превышает 3 миллиарда 300 миллионов рублей. Некоторая категория людей считает, что Оплата коммунальных услуг – это второстепенный какой-то платеж. Не менее трех лет коллекторские агентства работают, они в целом по Российской Федерации работают, не только в Республике Татарстан, только в соответствии с законом. Никаких незаконных действий они не предпринимают. С 1 сентября цифры в платежках заметно изменились в сторону увеличения у жителей пяти населенных пунктов Татарстана, и в том числе в Казани. Но компенсировать возросшие траты должны субсидии. В городе Казань, например, как бы, да, вот у нас две теплоснажающие организации. У энерго по жизни всегда были тарифы дороже. И на сегодняшний день, даже с учетом ухода от перекрестки, тариф у них составляет порядка 1000. 324 рублей за одну гигакалорию, при том, что для потребителей тат типа с быта 1271 рубль. И когда жители, проживающие в соседних улицах и общаясь между собой, говорят, почему вот вы получаете тепло в два раза дешевле, а мы в два раза дороже, тоже как бы была, был элемент социальной как бы несправедливости. А потому участники брифинга призвали татарстанцев своевременно оформлять субсидии и более ответственно относиться к оплате коммунальных услуг. Инна Данилова, Адельмин Дубаев, Вести, Татарстан.